Я просто уверен, что 99,9% людей во всем мире не знают этого рецепта. Ребята, нам всего понадобится 3 ингредиента. Вот такие вот. Берем лук, ложим в кастрюлю. Берем картошку, не чища, ничего не чистим. Ложим в кастрюлю и яблоко. Желательно зеленое яблоко. Берем литр воды и заливаем наши ингредиенты. Вот так вот. Полностью вот так вот заливаем. Включаем нашу плиту. Наши продукты уже залиты водой. И мы ждем теперь, пока вода закипит. Обязательно перед тем, как погружать эти продукты в воду, их надо хорошенечко вымыть. Наши продукты закипели. Варим, пока не останется ровно половина воды. Еще буквально 5 минуточек. Посмотрите, какой бульончик у нас получается. Яблоко, лук и картошка. Берем и просто через сито его процеживаем. Вот так вот, ребят. Таким образом мы получили мощное и эффективное средство от кашля. От сухого, от мокрого, от застарелого, от хронического. Уменьшит сухой утренний кашель курильщика. Ребята, это просто супер средство. Снимайте по 1 столовой ложке каждый час. Я думаю, за пару дней кашля как не бывало. Пользуйтесь, сохраняйте и делитесь с друзьями.